Зачем Верховная Рада нарушила закон и поменяла президентская президентской парламентской республики? Закон Отпоминяя. может там мне где снимали? Просто документ. Я хочу почитать, что написано. Отстранить Зинукович. Я, я, если, если бы Янукович не был бы сам, не самоусунувшимся, а исполнял свои обязанности, тогда и не надо было ставить. А он исполнял свои обязанности. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Украины. Город а вы откуда? С Краснодара. О чем общаетесь? Россия. На какие темы? Определенных тем нету. Я общаюсь на тему война России и Украина. Могу поговорить о истории. Подходит вам. Что у вас там с войной? Что понятно, что это. Э, хотел как бы вашему а? Как заканчивать войну? Ну, наверное, у меня это к вам вопрос. Вы сторона агрессор, не мы. То есть это вы... воевать вы будем? Вас, да? Нет, будем воевать за территориальную целостность своей страны. Я думаю, если бы на вас напали, вы бы ни кусочка территории не отдали, как сказал Путин. Нет, никуда не нападали. Мы проводили антитеррористическую операцию против сепаратизма. Здесь вы здесь в свое это... время в России проводили свою антитеррористическую операцию в Чечне. То же самое. Незаконное отделение, незаконный захват власти. У вас же было то же самое. А там же отделения не было, там вот именно был незаконный... власти, не а? было незаконное... Где отделения не было? Чем отличается та ситуация? Секундочку, вот, где, где не, не было отделения? Можно я договорю? Где он, не он, был. было отделения, я же не могу уточнить. Хочу. Я же говорю, а вы перебиваете. Ну давайте. Чем отличается ситуация Чечни и Донецка uh -huh. в том, что в Донецке жители провели сразу референдум, и они определились, с кем они и как они хотят быть. А в Чечне такого не было. Uh -huh. А по какому праву референдум провели в Донецке и Луганске? Какой закон при этом? И вообще, как создалась эта ДНР? Это ж непонятно. Объясняю. Объяснить. Поскольку центральная власть на то время вышла с конституционного порядка, а. поэтому не было закона, на который можно было опираться. И они а. сами определились. Тем, что они хотят независимыми стать и все. Uh -huh. А кто э, определил конституционность действий власти? Вы, но вы не суд. Или кто-то определил такие, какой, какой суд определил то, что в Украине была смена конституционного строя? Вот меня одно интересует. И нарушение конституции. Жители опирались на Конституцию Украины. Они посмотрели, что было нарушено 108-я статья. И поэтому приняли решение... 108-я статья, можно... где была нарушена? Януковича никто не снимал с должности. Он являлся президентом впрочем до 7 июля. 2014 года. У нас по Конституции президент занимает должность до вступления нового президента. Понимаете? То есть Янукович являлся, янукович. где нарушение 108 восьмой? Мы же его не снимали с должности. Совершенно верно, если вы не снимали бы Януковича, вы бы тогда являлись... Закон от... можно мне янукович. где снимали? Просто документ. Я хочу почитать, что написано. Отстрани я... Янукович. Если бы Янукович не был бы со... не самоусунувшимся, а исполнял свои обязанности, тогда и не надо было ставить. А, он исполнял, а он исполнял свои обязанности. А зачем ставить? Потому что не исполнял обязанности президента, не подписал закон, который он должен по Конституции Украины подписывать. Любой закон. Он может его потом ветировать. И еще раз вопрос: где отстранен Янукович? Конкретно, я документалист, я не разговорщик типа Журавлева а я с Соловьевым. Этим... Я... Давайте закон мы читаем. В Конституции Украины нет такого самого. Поэтому это всего лишь факт, констатировавший Верховная Рада. А она высший законодательный орган в Украине. Вопрос к вам. Все, слушай. В каких по закону, высшему закону Конституции Украины президент отстраняется Своих еще раз, отстраня... его не отстраняли, вы что, плохо слушаете меня? Есть, зак... Есть постановление Верховного Совета, я как констатую, что президент Украины самоусунулся в выполнении своих обов'язків. Потом он покинул а территорию Украины. Ничего не мешало Виктору Федоровичу вернуться в Киев 23 февраля и продолжить свои конституционные обязанности. В чем проблема? Зачем Верховная Рада нарушила закон и поменяла с президентской парламентской республики в парламентской Не нарушала. Это договор между оппозицией Януковичем, подписанный 21 февраля. И, об, кстати, и об снятии ответственности за подеи на Майдане. Вы читали его? Продемонстрируем просто. То, то, то спокойно, спокойно. Спокойно. Его... Исполняйные обязанности, обязанности Турчина. После Януковича, должность президента, не исполняющего обязанности президента, а президента, вступил глава Верховного Рады. Нет. Не министр. Давайте откроем Конституцию. Не надо тут общаться глупыми соловьевскими фразами, кто занимает Посаду. Давайте я зараз по містечковому быстренько вас пошажу і пойду далі. Пос... Так. исполняющего об'язаності України. В Україні тимчасово виконуючим обов'язки президента є е, е, голова Верховної Ради в Україні. Питання Турчину. Турчину, а как же А ну, открыто А теперь было, а теперь, не, стоп Вы мне сказали премьер-министр, теперь найдите Мне это, где вы мне Сказали, а я его проверю В чем вопрос Жду вашего, о премьер, не, не, не Я жду, я общаюсь Вопрос, я жду у премьер-министра Слушаю вас, пожалуйста Володимир Рыбак Володимир Рыбак, это бывший Голова Верховной Рады Отже снят с должность а Верховная Рада Украины вопитание а щие давайте ищите мне вы сказали будете меня образовывать тоже секундочку товарищ Слубянки я вам объясню в две секундочки сейчас я вас щелк щелк и вас нет итак а где где, где? Турчино, ну так ну, зачем вы не играете честно вас на Лубянке так учили так на Лубянке я в свое время тоже Турчино, был Турчинов, а як же Председатель Верховної Ради України з 22 лютого 2014 року по 27 листопада 2014 року? В чому питання? А як так при... Не треба як. Тепер ви мені. Скажіть, будь ласка, яка стаття Української Конституції говорить про те, що прем'єр-міністр має бути виконуючим. Ми, я вже вас третій раз це питаю. Якщо не виконує голова Верховної Ради, то хто? Як Якщо... А він виконував? Він виконував. В чому питання? Так, Владимир, Рибак... Володимир Рибак був знятий. Далі, У мене питання, де прем'єр-міністр виконує обов'язки? Я вже четвертий раз питаю. Ап'ять ви от дивіться, я таке, в мене таке враження, що я в Одесу приїхав. Питання на питання. Або на Луб'янку. Я запитав, чи я запитав конкретне питання. Ви стверджували, що прем'єр-міністр України виконує обов'язки, якщо їх не виконує президент України. Я слухаю вас, де я можу почитати? Люди пишуть. прохання назвать, назвати, де це писано. сказали, голова Верховної Рады. Переведу на російську мову. Председатель Верховного Совета Украины. С 22 по 27. Уже на русский язык перейду. Китайского я вам не знаю. Владимир Рыбак снят. Теперь мне, пожалуйста, скажите, где премьер-министр должен... Премьер-министр Украины, где должен исполнять обязанности президента? Видишь, как я тебя образовываю? Ты путаешь российскую конституцию. Теперь смотри, я тебя образую. Помолчи секунду, я тебя образую. В российской конституции именно обязанности президента и исполняет, кто председатель правительства. Эта норма была в 1996 году, чтобы привести Путина к власти. Вопрос, где прем'єр-міністр? Ви что, не понимаете русского языка? Ви не понимаете русского языка? Или вас, вам дать телефон на Лубянку подготовиться? Слухаю, де виконує обов'язки прем'єр-міністр. Ну що ж ви боїтеся? президент не виконує свої обов'язки, виконує голова Верховної Ради. Так. А де прем'єр-міністр виховує? Ні. Ні. Імпічмент не прописано. Будь ласка, норму законодавства і статтю. От дивіться, до чого я веду. Оцей громадянин, ви можете зараз на нього подивитися. Не знає ні Конституції України, путає Конституцію Росії, де дійсно прем'єр-міністр виконує обов'язки президента. І третє, не знає ні одного закона абсолютно. Тобто це є дещо дешевий російський пропагандист. Добре, давайте попростіше питання. Ви громадянин Російської Федерації? Громадянин Російської Федерації, так? Я так вийшов. Віктор Федорович Янукович був Харкові. Я вам вже пояснив, що в Харкові він давав своє інтерв'ю в першій годині дня, де сказав, що я відмовляюся підписувати будь-які закони з цією владою. З обов'язки президентам є підписати закон, але він може його потім ветувати цей закон. Тепер у мене питання, як оскільки президент України відмовився виконувати свої конституційні обов'язки, була констатація факту, що президент самоусунувся від своїх обов'язків. Опояснив вам, знаєте, як як в, Київ, в московському колгоспі пояснювали дояркам. А тепер питання до вас. Ви є громадянин Росії чи ні? Громадянин Росії. Не порушуйте закон. Щоби порушити закон, є таке правило. Якщо порушив закон, визначає суд. Якщо порушення закону нема, отже, вибачте, навіть е Гебельс до суда не був. Я теж вас не чую, ви мені. Питання до вас, коли прем'єр-міністр виконує обов'язки президента? Коли прем'єр-міністр виконує обов'язки президента, ви дуже слабкий пропагандист. Дуже. Ставлю вам оцінку, 2. їдете в місто Москва, площадь Луб'янковська номер 2 підготовлюєте свої знання і приїжджаєте. Пытание с чьей? Пытание с Смерть пошел вон. Здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Сегодня Я... обсуждали такую новость очень хорошую. Угу. Ваши, кстати, средства массовой информации обсуждается. Калибанское угу. вот. вы... бывское водохранилище и там в окружении 800 элитных азовцев. И ребята, российские, сказали, их не выпустят живыми. Вы рады этому? Давайте я всегда, как человек, проверяющий информацию. Как называется я новость? Я как 800? как? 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 Водохранилище. Там окружение 800 элитных. Можно мне по буквах? По буквах. Колебанское, так я понял? Колебан, бык. Я не знаю, как у вас там по-украински это звучит. Такого нет водохранилища. На новость а можете продиктовать. А населенный путик есть такой? Колебан-Бык. Так, есть Барсук, Клеван Быковская есть. Оно? Клебан а Быковская. Это? Да, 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 вот. И там 800, 800 азотов. Оружение. Сейчас, секундочку. Сейчас, секундочку, я посмотрю. Ну... Сказали, так, да. Э, окружение, да? Окружение. Да, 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 да. Так, вы сказали, что это на, на, наше, да? А зачем вы мне читаете военное обозрение, репортер? Это российские источники. Назовите украинский источник. Украинский? Это ваши обсуждают. Ваши ролики выкладывают. Смотрите, кладут. Я, я вот, а я правда, вот посмотрел. Я Могу да, вам дать ссылку. Спасите, покажите, Спасите, покажите на телефоне, Спасите, я тоже не, включу. Не, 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 не Главное, что... Итак, вообще... я ничего не вижу, кроме вранья какого-то человека, который даже не может выговорить, как называется водохранилище. Можно ли мне увидеть сюжет? Да, да, потому... Можно мне увидеть сюжет, товарищ Еждивенец? Это ты, когда ты еще в совке выродился. Совка... Слышь, смотри, один вопрос тебе. Советский... Какой-то Клебанов, он даже не знаю как называть.